Здравствуйте, дорогие мои друзья! Мне очень нравятся вот эти вот мальвы, которые я вам показала. Я сейчас направляюсь в сторону пенсионного фонда. Вон, посмотрите, там вдалеке тоже мальвы расцвели. Их еще в народе называют и вот тоже, вон, красота какая. Ой, просто вокруг одни мальвы. И их в народе еще называют... забыла как. Забыла, но надо же. Граммофоны, вот как их еще называют. Друзья мои, я иду в пенсионный фонд. Но прежде чем туда зайти, мне нужно в Сбербанке взять выписку. Поэтому сейчас первым делом я зайду в Сбербанк, а потом пойду в пенсионный фонд. После этого мне нужно будет в управляющую компанию сходить, отдать кое-какие документы. Ну и затем, вот посмотрите, какая красота. Ну и затем мне нужно будет поехать в МФЦ. То есть сегодня у меня загруженный день. Сегодня я с документами бегаю. Ну просто красота. Я, кстати говоря, а вот рябина. Кажется, недавно все расцветало. Все вкусно пахло. Ну а теперь люди уже собирают урожай. Рябина уже вся в ягодках. И это значит, что близится осень. Осень, а за ней и длинная зима. Вот этот храм, о котором я говорила ранее в своих видео, он еще только, ну, как бы на стадии строительства, но уже... Нет, там еще нечему функционировать. Но, во всяком случае, колокола уже отсюда слышны. Дорогие мои друзья, посмотрите, какие наличники красивые. Ну, здесь какое-то кафе, по-моему. Сейчас я посмотрю. То есть это не жилая квартира, это кафе. Да, пиццетория называется. То есть здесь можно откушать пиццу. Друзья мои, смотрите, вот ремонтируют дом. Приводят его в божеский вид, порядок, что радует. Потому что дома наши, вот мы жили в таком доме как раз таки на Онежской. Мне бы хотелось, чтобы его тоже сделали. Там швы ужасные. Люди просят, ходят. Ну, в общем, никто внимания на него не обращает. Очень жалко, конечно. А вот видите, здесь уже что-то сдвинулось с мертвой точки. И начались внешние работы. Ну и дай-то Бог. Потому что переехать сейчас в квартиры очень сложно. Тем более, что пятиэтажки хоть какая-то надежда есть, что их снесут. А эти дома девятиэтажные, 12-этажные, их трогать не будут. Несмотря на то, что у них возраст уже тоже приличный. Итак, я направляюсь в Сбербанк. Все, друзья мои, сделала я часть дел своих. Побывала я в пенсионном,
в Сбербанке, оказывается, не надо было брать реквизиты, потому что в прошлом году у меня было это все связано с переездом, поэтому реквизиты нужны были. Ну ладно. Так, я опять чуть не свалилась. Господи, почему такие у нас дороги? Ну ладно. О, какой. А посмотрите, какая красота здесь высажена. Что это? Это что такое? Что за цветы? Или это все-таки... Что? Нельзя? А вообще, что это такое? Это цветы или это что-то, овощ? Цветы, но они это... Вот кто аллергики, вообще лучше не. А, да, хорошо, что вы предупредили. Спасибо. Да я вообще впервые их вижу. Они хорошо выглядят, но лучше к ним близко не подходить. Все, я поняла, да. Вот, оказывается, это цветы. Я думала, что это кабачки там или еще что-то. Это цветы, которые для аллергиков очень вредные. О, шмель. Или это пчела. Это шмель. А там внизу бархотки. Вот видите, как они выросли их и задавили эти бархотки. Причем там еще вот эти вот шарики желтенькие, оранжевые, которые бывают, они тоже там внизу оказались. Но впечатляющие цветы. Впечатляющие, желтенькие такие. Вот, посмотрите, какое изобилие мальвы. Но не красота ли? Это просто чудо. Они огромные, они выше меня. Ну, правда, у меня рост маленький, но тем не менее. Ой, какая красота, посмотрите. Фокус, фокус. Ну вот, посмотрите, какая уже рябина. Красная, спелая, практически спелая. И рябины очень много. А раньше было такое поверье, ну, может быть, не поверье, типа примета такая, что если много рябины, значит, зима будет холодная. Поэтому я не знаю, можно ли судить потому. Кстати говоря, ну, я не знаю, можно назвать это концом июля или все-таки это середина июля, и уже вот такая вот рябина. Казалось бы, недавно все расцветало, все пахло вкусно, ароматы стояли, и липы, и цветение. В общем, а уже понимаете, что творится. Ужас! Скоро зима. Ужас. На меня это навевает какой-то ужас, потому что опять поездка на Урал. Там, конечно, природа очень красивая, но место для проживания очень тяжеловатое, скажу вам честно. Ой, какие опять же мальвы. Сегодня у меня день мальв. Вот такая красота, посмотрите. А вот еще вот эти вот цветочки, я забыла как, я не помню, у меня в голове вообще ничего не держится, улетает моментально, только залетит и тут же улетает. Вот что те ноготки, это я точно помню, а вот эти вот цветочки я не помню, но очень тоже красивые. Вообще все красивое. Все, цветы я обожаю. Вон, видите, их сколько. И вон те малиновые мальвы. Ой, обалдеть. Пойду подойду. Вообще я иду в управляющую компанию. А здесь вообще разноцветные какие красивые цвета. Здесь уже этот отцветает, но очень красиво. Но тут, правда, вот еще есть бутончики. Они еще выпустят свои цветочки. Вот, красиво. Ой, эти нежно-розовые. А вон там... я даже не знаю, как это цвет назвать.
но тоже очень красивые, желтенькие. Ну, в общем, красота неимоверная, белая. Ой, ой, просто красота. Причем такие нежные цвета все. Смотрите. Обычная мальва, но какая же она красивая. Вот будет много их еще. Друзья мои, когда я вижу рябину, вот такой вот обильно усыпанную ягодами, гроздьями, то сразу вспоминается стихотворение Есенина. В саду горит костер рябины красной. Я немножко промахнулась и вышла на Бескудниковский бульвар. Вот оно мне надо было. Но ничего, я исправила свою ошибку. Все равно мне нужно поближе познакомиться с районом, так как, в принципе, как бы я не очень его хорошо знаю. И теперь я продолжаю свой путь. Я бы уже давно бы там была у управляющей компании, но видите, как вот, Друзья мои, вот я подхожу к нашей управляющей компании. Наконец-таки, хотя, в принципе, а что мне делать? Все равно я гуляю. Заказы пока не делаю, потому что дождливая погода, 60% влажности, меня это не устраивает. Некачественная работа. Так, я обычно заходила со стороны нашего дома, теперь иду с другой стороны, поэтому немножечко растерялась. А вон там и вход. Друзья мои, опять у нас дождь. Я приехала в МФЦ, сделала все свои дела. Нужно продолжать дальше двигаться, а я тут застряла. Стою, пережидаю дождь, потому что зонтик не взяла, как всегда. А без зонта, конечно же, мокнуть не хочется просто. Стою у подъезда под козырьком и читаю вот такой вот, смотрите, осторожно, скользкий пол. И не пойму, для чего нужно класть скользкую плитку, чтобы потом народ падал на ней. У нас же зимы слякотные такие здесь, в нашем регионе. Поэтому я не понимаю. Вы знаете, ходила, кстати говоря, домой заходила, проверила свой телефон после ремонта, в записи. Динамик у меня был, то есть микрофон был слабый, стал намного слабее еще. Поэтому я не знаю, наверное, придется покупать новый телефон, к сожалению. И главное, что постоянно это все происходит как-то не вовремя. Телефон сломался не вовремя. С ноутбуком проблемы. Я как бы не ною, я просто констатирую факты.
Дождик, ну как так? Ой, стою, все еще стою я. Там все заволокло, все черное. Я без зонта, конечно, сумасшедшая. Разве можно сейчас выходить без зонта? Целыми днями уже месяц идет дождь. Смотрите, там просвет, может быть, сейчас закончится. Вот отсюда вышла я из этой двери. Чтобы там не мешаться входу и выходу людей, я пришла в подъезд жилого дома. Ну, это все дом жилой, большой, огромный. В нем находится вот тут и магазин на первом этаже, МФЦ, большая территория. То есть это мои документы.